Добрый вечер, с вами снова я и фильмный вечер. Ваша семья должна добровольно пожертвовать одним из вас, чтобы предотвратить апокалипсис. Мы не будем никем жертвовать. За каждое ваше «нет» погибнут сотни тысяч людей. Это происходит на самом деле. Милая, закрой глаза. Ну так вы сделаете выбор. Вы должны как-то довериться нам. Мы такие же нормальные люди, как и вы. Неважно, никто из нас вам не верит. Мы никогда никого не выберем. Не советую смотреть этот фильм фоном, он требует определенного внимания. Режиссер ведет со зрителем достаточно сложную и не очень честную игру, заставляя их вместе с героями искать ответы сразу на несколько вопросов, которые хотя и взаимосвязаны, но требуют отдельного рассмотрения. Первый из них, что есть истина в современном мире. Здравый смысл привык опираться на веру своим глазам, но современные технические средства позволяют качественно фальсифицировать любой факт, а техники внушения могут убедить человека в том, что у него действительно было видение любого рода. На вашу долю выпало принять одно трудное решение, ужасное решение. Я бы очень хотел избавить вас от этого, но не могу. Вэн! Твои папы не захотят впускать нас. Скажи им, что они должны. Или нам придется зайти самим. Особенно сложно избежать чужого влияния в условиях, когда нет возможности проверить информацию при помощи телефона или интернета. Это очень убедительно показано в фильме. И эта убедительность важна для режиссера, ведь он подменяет вопрос, нужно ли вообще обсуждать выбор, который навязывает четверо очень похожих на фанатиков людей, семья главных героев. Действительно ли этим фанатикам удалось заглянуть в будущее и увидеть последствия того или иного выбора главных героев? Они олицетворяют собой человечество. Редмонд — злоба, Адриана — забота, Сабрина — исцеление, Леонард — наставничество. Они 4 всадника апокалипсиса. Мы должны были увидеть их смерть, ощутить эту потерю. В результате получается, что готовность малознакомых людей умирать за свое убеждение становится значимым обстоятельством для тех, кто делает сложный этический выбор, который касается их жизни и жизни их близких. Придуманная автором дилемма является вариантом достаточно распространенного этического парадокса. Речь идет о том, должен ли один человек умирать, если нет другой возможности спасти 100, 10 или даже 2 человек. Или стоит ли мировая гармония детской слезинки, только в фильме вместо слезинки жизни ребенка или одного из его однополых суррогатных родителей, а на другой чаше весов жизнь человечества. Катись отсюда, алкаш. Я никого не провоцировал. Герои фильма делают один выбор, персонажи книги, по которой снят фильм, совершенно другой. Хотя, на мой взгляд, сама необходимость выбирать является неочевидной. Нужно не выбирать из предложенных вариантов, а задавать вопрос, который в фильме умышленно замалчивается. Кто вообще тот, кто требует выкупать жизнь человечества ценой кровавой жертвы? Вроде бы в христианстве есть представление о том, что такая жертва уже была принесена 2000 лет назад. Что изменилось? Или в этот раз жертвоприношение требует не тот, кому была предназначена та жертва? Сперва потонут города. Моря и океаны сдуются и огромным кулаком вобьют здания и людей в песок, а что останется, увлекут с собой. Потом начнется чума. Люди будут корчиться в лихорадке со слизью в легких. Это безумие! Потом небеса начнут падать вниз, будто куски стекла, и длань Господня выжжет землю, и человечество накроет вечная тьма. Вам нужен психиатр! Не буду описывать гейскую пару с девочкой, фильм вообще не про них, но про всадников скажу. В фильме говорится о том, что наступает апокалипсис, только не зомби, а тот, где нужно принести себя в жертву добровольно. Если выбор не сделать, человечеству пиздец. Именно в этом побуждении к размышлению на такие непростые моральные темы я вижу основную ценность фильма. Его художественный потенциал впечатлил меня значительно меньше, хотя серьезных нареканий у меня к нему нету. За 90 минут невозможно раскрыть личности 7 человек, поэтому авторам приходится прибегать к некоторому схематизму и шаблонности, которые вряд ли добавят фильму просмотры. В данный момент мировое сообщество пытается определить, существует ли какая-то связь между крушениями. Пока нам неизвестны ни количество жертв, ни причины трагедии.
В общем, фильм получился добротным. Да, многим не понравится спорная концовка, но мысль, которую вложил туда автор, заставляет задуматься. Я согласен с критиками в том, что это лучший проект Шмаляна за 20 лет. Напряженный, камерный, с отличными актерами, проработанными персонажами и классной режиссурой. С вами был я, Калигула. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока.